Меня зовут Катя Лейт, и я сделала вот такого вот белого пушистого котенка. Он полностью подвижный, внутри пластиковый скелет, лапки тоже гнутся, голова гнется, шея точнее, хвост тоже сгибается. Есть подушечки на лапках, глазки стеклянные, ушки тоже можно согнуть при желании. Внутри синтепон, холофайбер, стеклянный гранулят для утяжеления, и сделан он из искусственного меха. И чуть-чуть тонировал акриловыми красками на водной основе. Вот такой малыш получился. Спасибо за внимание!